выбрасывать через это окошко, блядь. Если я закрою это окошко, будет вообще пиздец. Будет выбрасывать куда-нибудь в бок, блядь, через дверки. Температура? Температура почти 90, нормальная температура. И здесь 90, блядь. Я охуею, блядь. Гудит как... Гудит именно вот эти дверки, видишь? А вот сейчас призакрою, блядь, задвижку, шипер, блядь, и гудение перестанет, блядь. Видишь? И здесь открою сейчас. Все. Видишь? Вот в чем проблема, я хрен его знаю. Вот сейчас закрываю здесь. Начинается гудение. Все, откроем. Нормально все. Открываю шибер. Опять гудит. Прикрываю. Нормально. Внутри огонь себе горит нужным цветом, блядь. Ну видишь, какой белый пепел? Вот его и выбрасываю через щели, блядь. Мокрого ничего нету, блядь. Вот эту белый пепел выбрасывает, блядь, в котельную. И в котельной такой пыль. Везде, блядь. Ну, ближе подвесь. Не-не, закрой и открой и подвесь. Бойлер косвенного нагрева. Самодельный. Хлопушка трехходовой. Сразу гудит. Прям вибрации, блядь. И слышишь шум воды? Слышишь? Когда мы тогда заходили, не было гула, и шум тоже был, не было слышно шум. А сейчас слышна вода. И это при разгоне угля. Именно когда уголь разгорается, в основном так.